Здравствуйте, дорогие друзья. Мы говорим с каббалистом Михаилом Hola, Лайтманом. queridos amigos. Estamos hablando con el cabalista Michael Leitman. Hola, buen Еврейский día, Новый год, Рош Шана, conductor. Hola, entonces, para 5783. nosotros el nuevo año, В то время este евреев nuevo не было, año когда judío, началось все. Правильно? Rosh Он Hashanah, называется еврейский, празднуют его евреи. que У меня es вопрос el чисто año такой nuevo мировой. judío, Он именно еврейский Новый год или que se он trata del año мировой Новый год? Вот как бы вы это 5783. назвали? En ese entonces no habían Те, judíos, кто entonces, ¿cómo todo esto принимает на empezó? себя ¿Es Rosh систему Hashanah judío o Rosh исправления, Hashanah mundial, doctor Leitman? те включаются в это Todos los летоисчисление, que которое toman sobre называется sí el еврейским от sistema de слова la «еврей», corrección от слова están incluidos «приближаться», от en слова «переходить esta, границу между en нашим esta еврейским cronología состоянием de и años que высшим es llamado el альтруистическим. año hebreo, Маало ibrit, de la от palabra этого слова ibri, еврей. que significa pasar. Вот те, кто De ahí viene хотят esa эту palabra границу перейти, pasar, labor, pasar даже el если еще не límite пришли. entre el mundo egoísta y el От mundo эгоизма к superior альтруизму. altruista. Все очень просто. У тех сразу Todo начинается es muy счетчик simple. переходит на 5783, да? Да. Conductor, entonces esas Y они personas, тогда el año en que se себя encuentran, называют se евреи, transforman en el año 5783. Иудим, Sí, от y слова por eso son Ехуд, llamados потому что Ibrim o переход Yehudim o совершается от judíos, de la владения. palabra Yehud, И таким porque образом el paso они празднуют ocurre a través de эту la дату. unión Yehud y conexión, y Дату así se celebra, нисхождения se в их simboliza esta сердца и fecha, разум, que es la elevación понимание того, каким образом мы можем перейти en el из corazón, нашего en мира la mente эгоистического y el entendimiento de состояния cómo в pasar высший мир, del в mundo альтруистическое egoísta, del состояние. estado egoísta, al Понятно. mundo А вот superior, al estado altruista. самый первый Ok, год, это gracias, está праздновали, claro. то, что Y делали el с primer тобой, это año, праздновали digamos el первый primer año год, que alguien la да, celebró, еврейский, скажем так. Был такой человек? ese nuevo año, alguien se Не sentó могу alrededor de сказать. la mesa y la Я думаю, celebró, что это все было doctor Leitman. только Yo no puedo decir, yo в creo чувствах que todo людей. esto existía То, solo тем, entre кому los это открылось, sentimientos de las personas мы о них ничего, y в общем-то, не знаем. dentro de aquellas personas que se Мы les знаем reveló. только No sabemos о mucho том, de что esto. произошло с Solo Авраамом и его sabemos учениками. que И это pasó все con не так Abraham y давно. sus Да, discípulos, y todo esto 3500 или ocurrió 6700 лет назад. То есть, hace еще раз, чтобы 3500 подытожить, años, sí, вот мы справляем здесь в Израиле, вообще евреи по всему миру conductor. справляют Новый Entonces, год. Мгм. Вот этот вот еврейский Новый estamos год. celebrando А Rosh вы же Hashanah acá en по-настоящему Israel y en справляете todo el именно тех, mundo, кто именно el año переходит nuevo или хочет judío, перейти эту hebreo, y границу. А в usted чем же у них dice новости, que este что nuevo это считается año Новый год? У всех es para справляющих aquellos que сегодня. quieren pasar el límite, pasar alguna Нет, ну parte, я doctor понимаю, что Ayman. дат может быть много. Мы их самые Pero выдуманные тоже ¿qué, выдумываем. Но, в qué quiere общем-то, decir главное Rosh это же Hashanah? не дата, а ¿Qué смысл, суть. significa Rosh Hashanah? А суть она в том, чтобы Lo человек importante no es la менялся, fecha, sino el sentido interno. Y el эгоист sentido в interno альтруист. То есть, если está en человек que la хочет меняться, persona если он cambia идет к de этому egoísmo изменению, то для него altruista. наступает вот Conductor, этот вот entonces si la период persona quiere вот этого cambiar y именно va Нового hacia este года. cambio, para Ну él да. Понятно. ocurre Скажите мне, пожалуйста, еще очень este маленький такой вопрос. periodo Вот все de эти, este nuevo año, как симоним doctor такой Ayman, есть, sí. признаки, нет? Все вот эти Conductor, вот атрибуты ayúdeme por Нового favor, года, ¿cómo traducir яблоко, estos мед, símbolos? подсластить так жизнь, так ¿Cómo, por яблоко в qué мед. la Это имеет какой-то manzana con глубокий смысл miel, cómo духовный. endulzar la vida a través de esto? Духовный смысл ¿Hay un заключается sentido только в духе interno profundo человека. dentro de esto? А Doctor все эти Gleitman, el атрибуты, sentido espiritual se мед с encuentra фруктами и так далее, solamente это все en el alma de la для persona. того, чтобы Y дать todas estas людям señales de la какой-то miel вкус в con этом мираже. frutos existe solo para Но dar a las в коем personas ни algún в tipo коем de случае gusto en esta o не sentido en ограничить этим esta празднеством. festividad, pero Понятно. no, То есть не надо искать во no всех limitar этих solamente en esto la мирных festividad. атрибутах, не надо Conductor, искать ok, está claro. духовные Entonces корни. no Или hay que все-таки они buscar есть? Вот этот en вопрос. las cosas Нет, никаких externas, духовных en корней, estas корней señales, в sino яблоке buscar И меде. и raíces меде нет. И в голове espirituales. рыбы No hay тоже necesidad нет. en А esto, вот говорят, ¿cierto? начать Doctor Iman, no hay нужно ninguna с raíz головы, espiritual не en с la хвоста. Потому что manzana, en la это miel o en la Новый год, cabeza это del гроза pez. года.
Conductor. Поэтому так начинается. Но, в принципе, Está preguntando por la cabeza del pez. Doctor есть Ayman, no, la возможность cabeza иметь del pez tampoco голову no быка. tiene ningún sentido. Es porque es Rosh Hashanah, la cabeza del año. Это может быть Por даже eso еще лучше. comienza y así Еще simboliza el лучше. inicio. Y si no Хорошо, tomas тогда la еще cabeza более de un удачно. pez, sino la cabeza de un Понятно. toro, Тогда все-таки va a ser un тогда año aún духовный más смысл вот этой вот exitoso. фразы «начать с Conductor, ok, головы». Вот это está я хотел claro. бы, может быть, мы A lo на... mejor va a ser Начать надо с mejor. головы. Вот что это значит, начать с головы? То есть для чего ты хочешь Entonces, прожить ¿de qué hay этот que год? comenzar, doctor Ayman? Hay Что он que тебе должен comenzar дать? de la cabeza, del К чему ты inicio. должен Debes... подняться? Что ты должен требовать от себя? ¿Por qué tú quieres vivir este Это año? все ¿Qué es lo que este año заключается в голове. exige de А ti? какой ответ на ¿Qué эти es lo que вопросы? este año tiene que К чему darte? ¿A подняться? qué Что tiene que требует от себя? elevarte? ¿A Только dónde привет плату. elevarte? ¿Qué es Ничего lo que больше не tienes que надо. exigir de ti Это mismo? единственная Todo esto se твердая determina en la установка для нас. cabeza, conductor, y И en поэтому realidad que uno tiene que называем тему exigir de uno Исраэль mismo. Ешар Doctor Ayman, прямо к solo Творцу. acercarte al Creador, То no есть, hay в принципе, вот ninguna этот cosa más. Новый Es год la – única это condición, постоянные es мысли la и condición de движения hierro que исключительно existe para от любви к nosotros. Творцу. Y por Когда eso nos Это llamamos не только Israel, постоянное Yashar движение Kel, только в Новом directo году. al Это ты Creador. делаешь задел на Conductor, весь следующий год. entonces eso То quiere есть ты decir ese nuevo подкладку año такое делаешь. es como un tipo de Если ты хорошо elevación, doctor подложил и Ayman, правильно все hacia el подложил, год Creador. покатит, нормально пойдет. Нет, это ничего еще не значит. А не Y говорит conductor, так. y si preparaste todo bien, Это como было el бы año va a хорошо pasar bien, взять и doctor откупиться Ayman, в no, Новом году eso на no весь nos год. dice nada. Да, то есть не получится так. Нет. Нужно Es работать imposible постоянно. así Да, это не проскочит. То comprar есть todo тогда el año en un получается так, solo что día, каждый eso no день va a Новый год pasar, может быть, потому что каждый день ты conductor. возобновляешь мысли о Творце и о Entonces, связи. cada Верно. día Да? puede ser en el Да. fondo un año Так что эта nuevo, дата чисто porque символическая. cada día uno Ничего в renueva el этом pensamiento al Creador, doctor состоянии Ayman, sí, y Земли por вокруг eso la Солнца и fecha нас на es Земле, solamente в общем-то, simbólica, no hay нет. nada especial Последний вопрос en по el estado de желанию la Tierra o su в ubicación новом frente al этом В Новом году. Sol. году мы обычно Eso no пишем determina открыточки, nada, realmente no determina nada. пожелаем Nosotros всякие escribimos весточки от, tarjetas en от Rosh одного к Hashanah, другому, enviamos чтобы у вас был saludos, хороший год. Вот что это todo tipo значит? de Лучше regalos de uno a ваши otro para que пожелания sea un buen año para всем людям todos. в этом Новом Conductor, году, ¿qué es пожалуйста. lo que desearía para todas las personas en este año? Мои Doctor Ayman. пожелания в этом новом году. Но видите, как дело развивается в году в мире? Mi- Какой год у нас был? Usted ve cómo este Вот año se еще va неизвестно desarrollando какой. en el mundo. Mire Мы lo que стоим перед pasa. такими Doctor Ayman, вопросами, sí, aún no está claro qué año действительно vamos a tener ante nosotros. Estamos страшными. tales, Бытия frente a проходит. tales Да. preguntas Я que думаю, realmente что надо dan просто miedo. пожелать человечеству Conductor, entonces son preguntas быть мудрее. existenciales, doctor Ayman. Creo Понять, que какая debemos сила на solamente самом деле desear a la нами humanidad руководит, ser más sabia, для entender чего plenamente, возникают в нашем finalmente, qué мире fuerza такие actúa en отрицательные nosotros, nos силы и dirige, угрозы. por qué aparecen en nuestro И как мы mundo можем fuerzas даже с их negativas помощью o amenazas обратить serias себя y a в dónde правильном pueden направлении, к incluso a правильной través de цели esto и достичь dirigirnos единения. hacia И una в этом dirección единении correcta, hacia la обнаружить meta correcta y вечный encontrar y великий alcanzar смысл. la unión, la unidad y dentro de esta unidad revelar el sentido eterno y profundo. Так, Министерство Conductor, ok, юстиции gracias, se Бельгии entiende. решило Vamos a провести pasar a эксперимент, otro 55 tema. прокуроров и судей El на время Ministerio сели de в новую Justicia тюрьму de в Брюсселе, Bélgica decidió чтобы realizar un протестировать experimento условия, в которых будут con содержаться заключенные, 55 и ожидается, что fiscales после этого y они будут более jueces. справедливо Se выносить sentaron приговоры. temporalmente При этом для en прокуроров una и nueva судей prisión en при этом для Bruselas прокуроров и para судей созданы comprobar условия пребывания максимально приближенные para к poder реальным. comprobar y hacer Ну, una в принципе, protesta sobre тюрьмы las там в Европе есть condiciones que van a другие, там, experimentar например, los есть presos. хороший случай в Y, 2020 году Европейский суд по y правам ellos человека esperan обязал que страну después de esto выплатить по 5000 евро 25 заключенным, которые пожаловались esperan на de нарушение esto правил que sean гигиены и más отсутствие физической justos en активности. las То есть sentencias мы понимаем, что это за тюрьма. y Но al сам mismo факт, tiempo что прокуроры и судьи пошли в sean, тюрьму посидеть, mire lo que посмотреть, в каких lo que ha условиях pasado, заключенные, el как вам hecho это? de que Это, los это, fiscales y это jueces прекрасно, fueron a Да? sentarse en конечно. la cárcel para Просто poder experimentar las condiciones y hacer una обвиняющие protesta должны sobre понимать, в estas чем они condiciones. обвиняют Doctor и Ayman, как es они algo доказывают. maravilloso. И соответствует Sí, porque наказанию aquellos que son, обвинению. que И могут determinan, los наказания acusadores que эти помочь determinan y los исправлению. jueces deben Это entender очень важно. Вот этот вот cómo момент, están могут ли помочь castigando a исправлению, alguien мало кто y a quién задумывается об этом. castigan y cómo lo Нет, castigan. Y сами en relación a esto,
Los castigos pueden ayudar a corregir y esto realmente es muy importante. Понятно. Estos А вот скажите, lugares son пожалуйста, вот как вы llamados думаете, это поможет centros что-то correccionales. сдвинуть? То есть вот это Es вот como un tipo de Я бы centro de через corrección del такие comportamiento de la учреждения persona, как-то нет. dice el Мы должны moderador. знать, Doctor Lyman, что yo они pasaría делают с заключенными. куда они estos заключают? tipos Да, de и имеют ли lugares porque заключенные ellos deben вообще conocer, las какие-то personas deben возможности saber исправиться. qué es lo que hacen, si se Понятно. А вот incluyen на con aquellos que están en правильное la вынесение cárcel. приговора, как это вот может влиять? Вот то, что он Conductor, это ¿y прочувствовал cómo на esto себе и puede дальше. И influir? дальше. Вот ¿Cómo он para dar прочувствовал, un например, это juicio, ужасно un для него castigo было. Вот correcto? что, Experimenta какие sobre действия судьи sí, будут? А дальше пускай sobre сидят и el разбираются, castigo кто que как va a dar прочувствовал и кто как считает, Dr. что надо Lyman. исправить. Они должны сделать тюрьму такой, Yo чтобы люди, отсидевшие в ней los pasaría определенное a todos время, a través de каждый tales свои instituciones. сроки, Deben и каждый поэтому sentir y в entender соответствующих cómo se условиях siente la persona, qué и за piensa. соответствующие провинности Ellos deben выходили бы оттуда hacer una исправленными. cárcel А de иначе forma для чего tal que las тюрьма? personas que están allá Понятно. en А un скажите, tiempo пожалуйста, почему específico, так cada все quien изменилось según el в нашей tiempo que se жизни? Тюрьмы encuentra allá. изменились, судьи изменились. Почему такой Y переворот según esto произошел, deben что tener все condiciones совершенно... Вот вы сейчас говорите, вы говорите об идеале para таком, salir de allá исправительном и corregidos, так sino далее. para Нет, qué я se говорю о necesita том, la что должно cárcel. быть, но никогда этого не было. Вот почему этого не было? Вот скажите, Doctor пожалуйста. Да Lyman, потому что yo люди hablo не sobre lo que tiene que haber. капиталистичны. Nunca esto se dio en el Раньше pasado. просто Pregunta, ¿por qué no hubo тащили esto его en на el pasado? плаху, Ayúdeme, отрубали Doctor голову Lyman, и porque Никакого заключения. antes да, las и все, и personas no les исправляли этим мир importaban от nada, мира. simplemente От lo этого arrastraban allá y con человека. Или esto сажали в страшные условия, в ямы какие-то, там, в Да. оковы и salvaban так al далее. То есть mundo все o время было evitaban какое-то такое del зло и mundo ненависть такое. И de algún поместить tipo de, его и поместить. Да, de искоренить. А что это? Почему в человеке нет, вот как вы говорите, pregunta. Y hoy исправить, чтобы día он así прошел этот queremos процесс исправления, чтобы вышел, también encerrar a alguien para que не знаю, desaparezca. ¿Por Зачем? qué no queremos que las personas pasen ese Нам нужен proceso de еще один corrección? человек Doctor Lyman, в ¿pero para обществе, qué? чтобы он ¿Para qué? лучше его изолировать, Nosotros nos куда-то faltan сослать, personas en на la какие-то sociedad. там Соловки, Es mucho más еще fácil куда-то. То есть aislarlo, человек действует, вот эта exiliarlo вот природа en algún lugar убрать, alejado. да, загноить. Да. И это Pregunta, произносит ¿tenemos все. eso Вы en и la сами сказали. naturaleza? Sí, Избавиться abandonar a от alguien, lo que se llama ненужных, que как se им кажется, pudra. Doctor элементов. Lyman, sí, sí. Понятно. A Что eso se сделать, le чтобы llama восторжествовало deshacerse de что-то другое, elementos чтобы в человеке какая-то искра innecesarios любви возникла, para la чтобы, sociedad. Así ну, se ve. чтобы он... Нет, но это Pregunta, pero совсем не идет ¿cómo desde el amor a в lo том mejor actuar para que потоке surja С нашим una миром. persona да, так что наш мир humana? абсолютно Doctor Lyman, ведь no не está en стремится к dirección этому, con nuestro поэтому mundo. к чему ему делать El еще из mundo этих no puede anhelar заключенных esto. каких-то ¿Para особых qué правильных el людей? Что mundo значит правильные tiene que люди для hacer нашего de мира? estos presos personas Ну, especiales все-таки y я тут correctas? ¿Qué хотел quiere бы вас decir спросить, ну как же personas повернуть correctas ситуацию? Вот para как она nuestro может mundo? повернуться, хотя бы так? Pregunta, para Как eso ситуация pregunté, может ¿cómo развернуться? dar vuelta a Нигде, la ни в situación одной de alguna стране мира forma? на ¿Cómo este сегодняшний день estado puede все cambiar? равно Doctor Alemán, de ninguna parte y ningún país исправительные del учреждения, mundo, a что pesar de называется, todo, не занимаются las исправлением их. instituciones В correccionales no se лучшем dedican a la случае их corrección de las организуют на какие-то personas. работы, En el mejor de los и они casos, работают там по los 8, по 10 часов в organizan день. para trabajar en algún tipo de Ну, это trabajo хорошо. donde Это trabajan 8 o каким-то 10 образом horas al día. Y eso ya es как-то algo их bueno porque al menos de выпрямляет alguna немножко. forma Ну los как измениться endereza мир un должен, poco. чтобы изменилось Pregunta, все это? Ну, Мир ¿pero не cómo изменится debe за счет cambiar el заключенных mundo para que и за счет todo изменения esto нашего cambie? отношения к Doctor заключенным. Lyman, Нам el надо mundo менять no нас самих. cambiará a Нам надо expensas de понять, что los мы заключенные. presos o de nuestra relación Это hacia ellos. мы. Debemos И cambiarnos a nosotros, debemos должны corregirnos a исправить nosotros, себя. debemos entender que И somos мы должны presos en работать на este наших mundo y исправительных debemos работах corregirnos внутренних, y nosotros исправляя debemos себя. pasar por И esos тогда trabajos мы de сможем corrección, начать исправлять уже и окружающий en la нас мир. corrección То есть propia y только в смысле solamente исправления entonces себя я podremos смогу empezar a правильно corregir o cambiar посмотреть на algo другого, en el да, mundo que Да, nos конечно. и rodea. направить его к Pregunta, entonces исправлению, solamente а a través не de la повернуть его. corrección, de Конечно. mi По corrección puedo этому corregir пути. al que, a mi vecino, al Я ничего не cercano a mí, придумываю. Понятно? y no Долго это. encarcelarlo o obligarlo a pasar Я algún не tipo de думаю, что corrección, долго. sino Это que все solamente зависит от corregirme a mí осознания. mismo. Es un Вот camino это largo. сознание, это может произойти Doctor Lehmann, yo вот no так, creo que sea un вот camino так. largo, creo que Само по depende del себе нет. entendimiento de la Надо persona. просто о нем Pregunta,
говорить и много Simplemente eso puede pasar de buena forma, doctor Iman. Но No, прокуроры эти и para судьи pasar hay que hablar это sobre esto правильно они mucho сделали, да, что y сами по recordar себе esto. решили. Да, в Pregunta, чем-то pero они esos jueces que fueron a выбрались в рамках sentarse en нашего la мнения, cárcel немножко так. hicieron То есть algo это какой-то correcto, doctor минимум, Iman. Sí, минимально, eso то los va a исправление cambiar un свое у них poco. может Eso es algo произойти. correcto en Обязательно, nuestro mundo. обязательно. Pregunta. Спасибо. Entonces ellos pueden pasar algún Однажды tipo de суфийского corrección мистика pequeña en sí, Мансура eso los va a ayudar. Аль-Халаджа Doctor Iman, sí, los va a спросили, как ayudar. стать свободным от своих Próximo tema. привязанностей. Мансур Le подошел к ближайшей preguntaron колонне a храма un и místico схватил ее и sufi закричал: Mansur «Помогите, cómo спасите, ser освободите меня от libres колонны». И тут же он de sí спрашивает: mismo. как вы думаете, это я держу колонну или колонна держит меня? Вот, бежал. ¿Cómo liberarse de las cosas a las cuales estoy conectados a Ну, ella? Le конечно, ты сам preguntaron ее un держишь, он chico отвечал. sufi Вот так же и со всеми con вашими nombre Mansur привязанностями. Это ваши al-Halaja. цепи, ¿Cómo но не liberarse de они las держат cosas вас, que а вы estoy сами за них цепляетесь, сказал он. atado a ellas? Отпустите Y их, и Mansur вы тут же dijo, будете свободными. Вот fue el как вы pilar más думаете, чаша cercano del привязанности templo, lo вообще agarró y gritó, ayúdenme, Ну, ayúdenme, это очень libérenme de сложно. esta columna. сложно? Да, Y это luego очень-очень сложно. preguntó, Отпустить сложно их, да? y luego Это значит preguntó, избавиться от эгоизма. ¿qué es lo que piensan? ¿Yo estoy sosteniendo la columna o la columna me sostiene a mí? Y ellos dijeron, por supuesto que tú sostienes la columna. Которая связывает нас цепями. То Y есть eso es все lo que цепи, pasa con столбы, las за cosas которые que мы están хватаемся, conectadas это con все esta. эгоизм нас Esas притягивает cadenas да, que los и хватает. sostienen y están Вот, то есть apegados, это тут, я тут ustedes se думал, можно conectan a поговорить об esto. этом, как от привязанности немножко от Déjenlas всяких самому y entonces отречься, serán стать libres. свободным, а вы Doctor говорите, Ayman, это wow, eso es muy Ну, называй difícil. это привязанностями, но Pregunta, это на самом ¿difícil? деле Doctor Ayman, sí, sí, вся es muy наша difícil. природа. то Pregunta, есть ¿qué es свободными мы быть difícil не de liberar? можем, практически получается. Мы Doctor можем, Ayman, significa но сами deshacerse стать del свободными мы не можем. egoísmo. То есть No es сами от algo a этой que колонны estamos conectamos, оттолкнуться и sino que es отбежать toda мы не nuestra можем. Нет, naturaleza никак. que nos ata con Что-то cadenas. суфийским этим Pregunta мудрецом. entonces И de он сказал estas так cadenas, просто. de estas Так, тогда скажите, columnas пожалуйста, que как sostenemos, отбежать от нее? todo esto es el Как ego от que этой nos колонны? ata. Я не Entonces, знаю, всех наших привязанностей. ¿cómo Оторваться. escapar de todas Это las только с cosas que помощью nos высшей atan, de силы, esa columna, de которая esta нас такими cadena? создала, Doctor Ayman, эгоистическими, solo con la и ayuda de la приковала fuerza цепями superior que nos к этой creó de esta колонне. forma И como только egoísta если y мы nos ее conectó, попросим, nos ató убедим, con cadenas a esta columna y вынудим solamente даже, si pedimos, чтобы она si нас rogamos, podemos отковала, obligar a que esta fuerza тогда я надеюсь, superior что это поможет. Ну вот desconecte когда вы la говорите к этой cadena. колонне, Yo ну ладно, realmente он сказал espero que eso колонне, вы entonces сказали, ayude. привязала вас к Pregunta, колонне. Что вы подразумеваете под словом колонна? Это cuando все наши ustedes hablan желания, de что это такое? una Что Это эгоизм, cadena который y нас que nos привязывает conectó a esta к тому, что columna, ¿qué нам es lo que кажется usted ve en приятным. esta columna? понятно? Doctor Ayman, Это es все el наши ego желания que этого nos мира. ata Это все a lo наши que привязанности, да? pensamos Абсолютно como все, algo да. agradable. Деньги, все, как мы говорим, Pregunta, слава, y esos son власть, todos да? los Мы все deseos de este перечислили. mundo, Понятно. todas То las есть мы cosas a las сами que это не можем estamos сделать. От conectadas. этого оторваться, это Doctor может Ayman, por только помочь supuesto, нам es высшая todo сила. eso. Да. Pregunta, А entonces какая el просьба dinero y должна como быть? Это decimos, крик должен todas быть, это вой estas должен быть. cosas, para Освободи. poder desconectarse de estas cosas, necesitamos la Не fuerza говорил бы, что superior, это doctor сказали, Ayman. да, я так прочувствовал. Libéranos, Вот и больше libéralos. ничего. Doctor Ayman, Понятно. pregunta, Это может быть usted даже вот только dijo одно bien, слово, ahora которое все dijo, выразит. libéranos, libéranos. Спасибо. No hay nada más que esto, sí, sí, Да, está вы claro. долго разъясняли Puede Лорду свою ser теорию que sea эволюции. solamente Лорд una слушал, palabra, соглашался с sí, безупречной логикой libéranos, ученого. libéranos. В конце Ok, ученый el Дарвин próximo заключил: теперь tema. вы согласны, что Darwin человек произошел от pasó обезьяны? mucho tiempo Лорд explicando ответил: su вы, teoría de может la быть, и да, evolución al а я нет. un Почему señor, я это un говорю? lord. Нам пишут люди El очень lord много escuchó y пишут. Они escuchó пишут: y al действительно, final мир dijo, эгоистичен. está de Эгоистичные acuerdo люди, con el hecho соседи, de que la такие persona друзья, даже se родственники. creó del mono. Но я Entonces el lord dijo, a lo себе так mejor не tú чувствую. sí, pero yo no. Я отдающий, я Entonces, ¿por любящий. qué То есть digo почему esto? человек Porque nos escriben не personas может que проникнуть вот так вот в себя и сказать: y realmente я dicen que el вот mundo es очень Он не egoísta, la чувствует gente этого. es egoísta, los За vecinos, собой los мы не amigos, видим ничего. todos son Ну, egoístas, может pero быть, yo no немножко да. siento, yo no soy Допустим, egoísta, не yo везде, doy, yo не amo. всегда, иногда Entonces, ¿por qué la может persona какое-то siente угрызение así? совести Doctor за Eichmann, no прошлое, за siente какое-то, esto. но частично, тут и там Después наберу, de может быть, с mí, десяток за всю no жизнь. veo detrás de понятно. Но mí сами nada, себя pero бичевать не puede будем. ser que Никак. Я-то un Тот же poco sí, эгоизм, он нас от этого digamos, supongamos, pero ограждает, no en todo y no не дает siempre. Y a увидеть всю силу. veces В
то же время вы tengo говорите, todo что tipo истиной будет, когда человек de постигнет свое conciencia зло, o свое зло, не sensación другого зла, de свое зло. por el Как pasado, же тогда подобраться к remordimiento por нему, el если он pasado, сам pero женился и digamos, Мы будем, pregunta, entonces puedo juntar мы a lo будем mejor работать над собой. Мы pecados, будем привлекать высший свет doctor особыми Ayman. действиями, Digamos, yo no сближением между puedo нами. И enjuiciar a тогда mí мы mismo. почувствуем, Es ese mismo что ego мы que действительно nos limita y no nos эгоисты. deja ver la То есть verdad. по-настоящему надо пробиться к себе, по большому Да. счету. Vamos a Война, она trabajar идет за то, sobre чтобы пробиться в nosotros, свое vamos a сердце, а не в traer сердце la luz другого. que reforma en Так, вы nuestras остановились на acciones, том, en что el пробиться надо acercamiento к entre себе, nosotros y к entonces своему сердцу, sentiremos а не к сердцу que другого. somos realmente Вот egoístas. скажите, пожалуйста, вы все время Pregunta. говорите о связи Diga, por favor, постоянно, usted todo el все tiempo годы, habla sobre la о conexión, связи, о единстве, siempre, en todos о том, los что человек años, должен sobre быть la близок с conexión, другим и sobre la так далее. unidad, Как это sobre el hecho de que la пробивается persona к debe своему сердцу? acercarse a Может los быть, вопрос demás, такой etc. примитивный для вас, но ¿Cómo как? esto Как я penetra этим dentro пробиваюсь к del своему сердцу? corazón, de mi corazón? ¿Cómo puede Еще ser? год и пробивается. ¿Cómo То есть то, что puede, я как бы podemos иду на usar связь, esto? пытаюсь идти на связь, которую я ненавижу, может, не люблю, но ¿Cómo иду с ней на penetrar связь. mi Это corazón, doctor Ayman? Ну, Otro año y otro не año y надо otro сразу año y брать ese того, кого ты vamos a ненавидишь и abrirnos так paso. далее. ну, а просто Pregunta, хотя бы entonces вот si так вот voy на así a la хорошее, Общее conexión y сближение. на общее trato, сближение. Да. Как это ¿qué es lo que пробивает tengo que мое hacer, сердце? doctor Ayman? Как? Necesitas un acercamiento general. Это Pregunta, ¿cómo eso abre раскрывает mi твое corazón, сердце penetra en mi и corazón? становит его более Doctor Ayman, близким к другим сердцам. esto abre tu Вот это corazón первые шажки, y которые я могу hace видеть. que el corazón А tuyo потом esté они cercano усложняются, al эти corazón de шаги? los demás. Или все Естественно. Pregunta, son solo los усложняется? primeros А самое pasos, pero большое усложнение después какое? Вы можете estos сравнить? pasos se Конечное vuelven más дать. duros. Entonces diga, Вот я ¿cuál es el понимаю, дальше último пойдет paso? люди, которых я не люблю, люди, Que которых я ненавижу, и я с ними буду строить entiendo связи, да? que, А дальше, а digamos, концовка hay какая уже? personas que yo no puedo amar Последний y этап. que voy a estar К en чему я должен conexión con прийти ellos, pero вообще? ¿cuál va a ser el último paso? ¿A Я не dónde tengo que знаю. llegar? No Я lo этого sé. еще не знаю. Да? Eso aún no lo sé, dice el doctor Это Ayman. полное Es исправление абсолютно es всех una corrección существ, completa, которых ты absoluta, можешь la включить в свое corrección сердце. final Оно de включит их в свое todos сердце esos и seres o даст им criaturas там всем donde tu место corazón puede и наполнение incluirse con твоей ellos, se любовью. incluirá y les dará То todo есть su я lugar y включаю llenado весь мир con tu amor. в себя Pregunta. Да, Entonces, и yo incluyo наполняю это todo el все mundo en mí любовью. да, y Вы все lleno время todo говорите, este что mundo имя con amor. Творца – любовь Doctor на Ayman, самом деле. sí. да. Вы можете это вот это Usted объяснить? siempre dice que el То nombre есть, del что Creador es el получается, amor. что ¿Puede explicar я esto? наполняюсь Творцом, Да, ¿Qué quiere да? decir que yo me lleno con ты el наполняешься Creador? Творцом. Ты Sí, включаешь в себя все tú te желания, llenas del все Creador свойства e всего incluyes существующего dentro de ti и a la наполняешь все это fuerza, en el Творцом. acto, a То есть любовью. То есть любовь. todo lo que existe y llenas Спасибо. todo И esto в con свете el последних Creador, con событий amor. Вера пишет нам такое короткое Pregunta. письмо. Пишет так. Так хочется Ahora, говорить otro о tema. Творце, A causa de los космосе, últimos мире, acontecimientos, Vera внутреннем nos сословии escribe, человека, me о законе gustaría борьбы. tanto hablar sobre el Creador, sobre el mundo, el cosmos, el Такое universo, немного las тут, знаете, estrellas, la corrección del как hombre, пробило, pero да. fuera de mi Вот как ventana hay una человеку guerra. в этой ситуации думать о Y Творце, así me о связи, golpeó о мире, esto, dice когда Semyon. ¿Cómo la война persona вокруг? en una situación así Не puede знаю. pensar en la conexión, Да? en la paz, Я cuando не знаю, alrededor de él как hay они una могут. guerra? Я на их Doctor Ayman, no lo sé. состоянии не был, поэтому No я lo не sé могу cómo сказать, pueden. Yo no he что estado en su situación, por что eso, en я su бы смог condición, или por не eso yo no смог, puedo или я не decir знаю. qué es lo que Ну, говорите, по pudiera большому o no счету, если pudiera. говорить о No lo высоких sé. состояниях Pregunta. праведника, Pero праведник usted это тот, который dice оправдывает все, что que en происходит. general, Да. si Можно hablamos de вообще это estados elevados de los justos, оправдать justos hay обычному quien человеку? justifica todo lo que ocurre. Как ему ¿Esto es приблизиться posible, хотя бы к этому? justificar a una Ты persona понимаешь, común, сказано очень justificar ese просто. tipo de Не cosas? суди другого, пока ¿Cómo не окажешься на его acercarse al месте. menos a esto? Поэтому я не могу о таких состояниях Está говорить. escrito sobre esto muy simple. Хотя я был в Doctor me dice, está армии, escrito, no но это enjuicies все esto hasta que no estés то. en su lugar. Понятно. Por eso yo no Ну puedo хорошо, hablar тогда de я ese просто tipo de спрошу, situaciones. когда Yo estuve en el состояние чего-то ejército, горя, pero no es lo когда mismo, состояние no es lo беда у mismo. человека, Pregunta, даже está не claro. касаемо, может Ok, быть, горя, entonces как ему с этим справляться? cuando Ну yo хотя бы voy a несколько preguntar шажков дайте simplemente, ему cuando hay такие. situaciones duras en la Вот как persona, Только tristeza, только лишь открывать наши книги
cosas И в таком que состоянии, ahí в caen котором он problemas находится, y todo просто tipo de читает eso. Entonces, ¿cómo, и проникаться cómo тем, una что сказано в persona Кабале. puede dar algunos А что это pasos? дает? Ты Это его приблизит к Doctor истине, Ayman, это его simplemente puede исправит, abrir это его nuestros наполнит libros y более de большой esta энергией, forma, en el это lugar даст donde ему se большую encuentre, уверенность causar и отключит от y entrar, проблем penetrar земных, en lo que se dice которые он la хочет sabiduría решить de la Kabbalah. земными Y esto los va a acercar, Вот, lo va и a даст acercar a ему la verdad возможность подумать о absoluta y том, lo как можно их corregirá. решить Y esto lo настоящими llenará de energía, способами. con un pensamiento y una Ну, energía más вот с этого elevada, момента le я тогда dará немножко все-таки вернусь к войне. А confianza, если вот во время seguridad войны, там за y окном lo война, вот где-то desconectará de вокруг los война, вот problemas наши книги вот terrenales так же могут помочь que человеку? quiere resolver por métodos Все-таки, terrenales. Естественно, да. да. Только Pregunta они si могут eso le помочь, va a dar потому что la человек, когда posibilidad читает их, de он solucionar estos problemas de una привлекает на forma себя, verdadera, призывает, doctor Ayman. притягивает на себя высшую Mira, энергию, свет ahora Творца. desde este И таким momento образом это yo его поднимает, estoy спасает, укрывает, защищает. Спасибо. Ну, хорошо, подобное solamente немножко. ese tipo de Немножко cosas другое. pueden Пишет на ayudar a время. la persona На днях cuando кошка, которая у меня живет, родила котят. atrae sobre sí la Через luz que несколько дней reforma, она lo сама же их salva, и lo убила. cubre y lo protege. Скажите, пожалуйста, это естественное природное явление Otro среди tema, Nina животных? nos Тогда в чем escribe его корень? Может быть, последствия sobre нашего ужасного su поведения? gata Не знаю. que Вполне tuvo возможно. gatitos y que Я не después знаю. ella misma los Вполне mató. возможно, что Dígame, кошка por чувствует, favor, что происходит ¿este вокруг, fenómeno es natural? и Doctor таким Iman, no образом lo она sé. поступает со Puede своими ser котятами. que es Да, то есть porque la возможно gata такой вариант. Возможен siente такой que вариант. a su То есть мы alrededor, не отрицаем, siente что lo que есть такое pasa a su природное alrededor y явление. por Есть. eso Конечно, есть. actúa así con А sus какое у нас gatitos. природное явление? Люди не хотят рожать. Eh, Это же тоже вроде бы как убийство. Что я не ¿Esto puede хочу ser давать algo жизнь natural? Doctor другому. Lehmann, es Да, una я не думаю opción об этом posible. так. А как же? También Я не хочу existe давать en жизнь nosotros. Las другому. То есть я personas no могу quieren и не, tener и не хочу. Это вы descendencia, называете entonces практически подобное убийству. Да? es un asesinato de no querer dar vida a otros. Почему это в нас? ¿Es Почему parecido я не esto a un хочу? asesinato? Тогда Я не Pregunta, хочу этого, ¿por qué existe потому esto en что nosotros? Digamos, ¿por qué no queremos? Yo no я не quiero, вижу в этом смысла для doctor себя, Lehmann, porque для yo no своего veo en esto эгоизма, un sentido потому что para меня это mí, будет para mi ego. обязывать. Это в Y первую esto очередь. me va a Я не думаю о obligar. том, что я могу дать жизнь, и Yo таким образом no pienso sobre el hecho de que puedo dar vida de esta исправить forma, еще какую-то душу, corregir, еще частичку digamos, a мира. otra Я alma не o думаю una об этом. я думаю о себе. un Я думаю о pedazo del себе. mundo. Yo no pienso en Поэтому esto. настоящее отношение к Pregunta, миру, в yo принципе, pienso должно быть solamente на en том, mí, doctor Iman, что мы pienso en mí. Y должны por eso рожать, сколько рожается. la actitud real hacia el mundo como Да. principio debe ser Ой-ой-ой. que Это, то debemos есть, ты должен parir отдать los que nazcan. высшей силе Sí, sí, sí. то, что Doctor она Lehmann, должна делать. А ты должен выполнять свою esto миссию. es То есть darle al природно poder это так, superior как вы сказали, это lo природно. que, Да. a la fuerza Возвращаясь к superior кошке, lo вот это que меня немножко debe довело до hacer ума. Вы говорите, что y возможен debes такой вариант, cumplir что tu кошка чувствует misión. вообще Pregunta. все. Окружающую обстановку. Entonces volvamos al И поэтому gato. Este gato эта siente lo que pasa ненависть, a su которую она alrededor, doctor чувствует Ayman. вокруг, Да. Siente el она estado que le переносит на rodea, la своих детей и situación, не el желает odio que siente Из alrededor. жизни. из жизни. Eh, entonces ella Понятно. transmite Ну, esto скажите hacia тогда, sus всегда я хочу какой-то cachorros вывод какой-то из всего y этого no hay сделать. deseo de que ellos Вывод какой из vivan. этого всего. Pregunta, entonces, ¿cuál es Исправятся la люди, conclusión de исправятся todo esto животные. que, Ой, doctor но Ayman, эта связь que прямая las работает, да? personas То есть мы deben выше. Я corregir y, думаю, да. y Да. los Это ведь animales se сказано, corregirán? что будет жить Que porque está лев dicho с que ягненком и так далее. vivirá Видите, el стих, zorro con То есть el cordero от y el нас niño зависит все, что ниже pequeño нас. От нас зависит вся los природа, guiará y los Да. alimentará. и живая, и Doctor Ayman, растительная, и entonces, неживая. Все. todo depende de nosotros, sí, depende Изменяемся de мы, nosotros. все Toda la naturaleza inerte, преображается. vegetal, Да. animal, todo Последний самый depende de вопрос. nosotros. Sí, О каком nosotros изменении вы cambiamos, говорите? todo Еще раз. cambia.
тысяч Pregunta. раз. Entonces, la última pregunta. ¿De qué cambio usted habla, doctor Ayman? Hablo solamente sobre el cambio que es la relación de una persona con otra. Да. La persona es el grado más elevado de todos los grados de la naturaleza y por eso la relación entre una persona y otra, la relación de una persona con la naturaleza, con los animales, con las plantas, todo desciende de la relación de una persona con otra, de la persona con su prójimo. Si corregimos esta relación, todo va a estar bien. Ладно. Bueno, Хорошо. gracias. Спасибо огромное. Muchas gracias.